Я на Суматре. Остров, на котором можно снимать парк юрского периода без декораций. Остров пленяет своей дикой природой, вулканами и древними традициями. Здесь время замедляется. Царят древние растения, а городские до сих пор боятся племен, которые владеют черной магией. Суматра – это часть Индонезии и шестой по величине остров в мире. На Суматре находится озеро Тоба, крупнейшее вулканическое озеро мира. Здесь вы можете увидеть самый большой цветок в мире – рафлезию, диаметр которой достигает 1 метра. Путешествие по острову, словно путешествие по энциклопедии «Я познаю мир».